Причин храпа очень много. Это проблема 21 века. В первую очередь причина – это ожирение, злоупотребление алкоголем, курением, стрессы. Проводится исследование причин храпа на наличие апноэ – это остановок дыхания во время сна. Сейчас очень популярна СИПАП-терапия. Это дыхание во время сна через увлажненный воздух. Есть целые институты, которые занимаются проблемами нарушений сна. Обращаться лучше к сомнологу, который является профильным специалистом по причинам нарушения храпа и лечения. Нужно понимать, что храп – это комплексная проблема, которую должны решать врач-терапевт, лор, невролог, эндокринолог. И уже в последнюю очередь мы идем к диетологу за советами по питанию. Овощи и фрукты нормализуют электролитный баланс и тем самым тоже могут способствовать снятию отека. Ну, опять-таки, вы можете тестировать, какой способ подойдет именно вам, и, возможно, вы найдете что-то новенькое, возможно, какой-то новый способ, которым вы потом можете поделиться с миром. Работаем только гипокалорийными диетами на протяжении длительного времени. Причем снижение веса хотя бы на 5-10% уже способствует снижению интенсивности храпа на 50%. То есть это, правда, важный момент, который может улучшить качество жизни не только вас, но и ваших родных. Храп очень часто вызывается какими-то хроническими воспалительными заболеваниями. И тогда, конечно, в первую очередь лечим горло, носоглотку у лор-врача. Ну и с другой стороны можно попробовать различные народные методы.